Ассаламу алейкум ва рахматуллахи та'аля ва баракату, уважаемые братья, уважаемые сестры, истинная хвала и благодарность Аллаху Субхану ва Та'аля. Сегодня первый день месяц Раби'уль Ауаль, 1442 год по хиджри. Это означает, наступил месяц рождения пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, который родился в месяц Раби'уль Ауаль, приблизительно по расчетам различных историков 12-го дня этого месяца, в день понедельника, 570 год. Год, который получил звание Амуль-Фил, год слона. Наша земля была обещана ей мощный свет, который родился в Аравии рядом с домом Аллаха Субхану ва Та'аля, который построили его Адам алейхиссалям на земле, потом воссоздали его Ибрахим алейхиссалям. Вышел оттуда свет, который освещал все, что вокруг него. Родился милость для миров Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. После долгого времени нахождения в невежестве, в идолопоклонничестве, в искажении путь покорности Аллаха Субхану ва Та'аля у различных религий и цивилизаций того времени, там вдали от цивилизации в Аравии появился человек, который изменит ход истории в будущем. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, родился необычный, он родился особый и получил уникальное имя Мухаммад. Имя, которое не было известно в Аравии, и никто не называл своими сыновьями эти имени. Аллах внушил его матери Амина назвать его Мухаммад. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, родился сирота. У него отец умер еще до рождения. И Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, в маленьком возрасте, когда отправился кормиться у Халима ас-Са'дия, племени Бану Саад, далеко от Мекки, 150 километров, где пророк, саллаллаху алейхи вассалям, проводил свое детство. Приходили к нему ангелы, раскрыли ему грудь, вытащили сердце и изъяли оттуда черную частицу, через которую сатана воздействует на человека. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, потерял своей матери, когда ему было 6 лет, когда отправились посетить могилу своего отца. Его воспитал дедушка Абдул-Мутталиб, и в скором времени, когда ему стало 8 лет, умирает его дедушка Абдул-Мутталиб. Берет его на воспитание дядя Абу Талиб, который у него было тоже много детей и мало возможностей. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, был особым мальчиком. Он трудился и работал, и пас овец для того, чтобы помочь своему дяде. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, занимался торговлей, когда Хадиджа нанимала его и отправила проводить ее караван торговли. Увидев его честность, увидела, какой он есть, она решила выйти замужем за него. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, женился, когда ему было 25 лет, а Хадиджа было ей 40 лет, 15 лет разница. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, любил уединиться, постоянно думать и размышляться над этому миру, кто его сотворил и кто его создал. Он видел, в каком положении, в каком состоянии его народ живет, как они находятся в невежестве, в язычестве. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, поднимался на вершине горы Ан-Нур, где там есть пещера Хира, и уединялся там долго времени, занимался размышлением,
поднимаясь на вершине этой горы и посмотреть в горизонт и увидеть величие Творца. И в одной из ночей месяца Рамадан появляется к нему Джибриль, алейхиссалям. Когда пророку было 40 лет, взяв его за одежды и говорит ему: читай. Пророк, саллаллаху алейхи, говорит: не умею читать, читай. Трижды повторяет ему: читай во имя твоего Господа, который сотворил человека из кабли. Первые аяты, первые слова из Корана, сурат Аль-Алак, сура сгусток. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, от увиденного бежал домой к своей жене Хадидже. Укрывайте меня, укрывайте меня. Хадиджа успокаивает его и говорит ему: клянусь, Аллах не даст тебе пропасть. Ты верный, верующий, ты окажешь щедрости всем, кто нуждается. И она отправляется к своему родственнику Варака ибн Науфал и советуется с ним то, что произошло. И Варака подтверждает о том, что это от Аллаха, то, что пришло к Муса и Иса до этого. Пророк, саллаллаху алейхи, стал посланником от Аллаха субханаху ва тааля. С того времени началось испытание и трудности, призывая своего народа к поклонению и покорности Аллаху субханаху ва тааля. Первый человек, который принял ислам, его жена Хадиджа. Потом Али ибн Аби Талиб, который воспитывался у него дома, двоюродный брат пророка, саллаллаху алейхи. Потом Зайд ибн Хариса, который является приемным сыном того времени для пророка, саллаллаху алейхи. Потом его друг Абу Бакр ас-Сиддик. И Абу Бакр ас-Сиддик на следующий день он привел еще 6 людей, которые приняли ислам. И процесс распространения ислама начал двигаться. Курайшиты увидели опасности в новой религии, начали противостоять пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи, и давить на его дядю Абу Талиб для того, чтобы остановить своего племянника. Абу Талиб поговорил с пророком. Когда пророк, саллаллаху алейхи, почувствовал о том, что от Абу Талиб исходит слабинка, он говорил ему четкие ясные слова: клянусь дяде, если положит меня солнце в правую руку, а луна в левую руку, дабы оставить эту религию, не оставлю. Когда Абу Талиб увидел решительности пророка, саллаллаху алейхи, он говорит: племянник мой, делай, что хочешь, я буду для тебя опора и поддержка. В 10-м году пророчества умирает его жена Хадиджа, умирает его дядя Абу Талиб, и пророк, саллаллаху алейхи, решил выйти из Мекки в город Таиф, недалеко от Мекки, 90 километров. Но жители города встретили его худшим образом. Он вернулся обратно в Мекку, и через год он встретился с делегацией из Яфриба, которая в последующем называлась Медина. И пророк, саллаллаху алейхи, договорился с ним. И через 13 лет пророчества пророк, саллаллаху алейхи, приказывает своими сподвижниками переселяться в Медину, и сам переселился в Медину. С того времени началась новая эпоха распространения ислама, эпоха государственности, где в голове был пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, проводил несколько военных сражений, защищая себя от нападок курайшитов. Никогда пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, не начинал военных действий против кого-либо. И пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, через 8 лет возвращается в Мекку как открыватель, освободил Мекки от невежества, освободил Кааба от идолов, очистил ее и вернул Каабу к ее прежнюю функцию, дом поклонения Аллаху субханаху ва тааля. Пророк, саллаллаху алейхи, не остался в Мекке, а вернулся обратно в Медину. И через 3 года пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи, скончался. Пророк, саллаллаху алейхи, стал пророком и посланником в 610 году.
и умер 632 год по григорианскому календарю. Пророк ﷺ умер, но его свет остался сильным, горит все время и распространяется по всему миру. Это месяц рождения пророка Мухаммада ﷺ, мы должны проводить его в познание своего пророка и посланника. Салават пророку Мухаммаду ﷺ. Желание, чтобы встретиться с ним у водоема в судный день, в раю, инша Аллах. Аллахумма салли ва саллим ва барик аля хабибина ва шафи'ина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ва азваджихи. آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم